Всем привет! Сегодня 12 января 2026 года. Приехала очередная машинка со звуком, со стуком в моторе. Изначально хотели просто поменять цепь ГРМ, клапана, направляйки. Но там такой звук ужасный, что мне кажется придется лезть намного глубже, а именно в поршневую. Ну сейчас попробуем. Погазуй, пожалуйста. Газуй, газуй, газуй. Вот так вот на... О! Вот такой звук. Сейчас будем разбираться, в чем проблема.